Відомий нам уже проти Рейд Качов, серйозно непокоєний тим, що баби на Росії стали трусливі, розвратними і дохли, не хочуть рожати від росіян. Тобто він каже, якщо закидувати вже шапками, да, оцей вираз відомий російський, то каже, Індія або Китай нас закидають, навіть якщо візьмуть попів шапки. Тому нам треба, каже, зберігати націю і щоб росіянки плодились, а ті не хочуть. Ну і Каже, проблема в России не только в всему нароживаемости, а и в загибелі. то, что алкоголизм, наркомания, ну и прочие российские другие дороги. ну такие. И, говорит, уже, если ты вырешил стать наркоманом алкоголиком, то лучше уже здохнеш з автоматом в России там, десь то солдатом, больше будет дела. Дивится. Семья. Никто никогда за семью, никто никогда не боролся, потому что семья была везде, семья была повсеместно, неистребимо, многодетно и так далее, и так далее. А вот сегодня наша, отсюда родилась наша глупость русская. Дескать там, погибнут одни, бабы других нарожают, там шапками закидаем, там еще что-нибудь такое. Наступило такое время, когда бабы никого уже не нарожают. Стали дохлые, трусливые, развратные и не хотят рожать. Да и никого мы шапками не закидаем. Если уже шапками их закидывать, то Индия с Китаем закидают всех нас, как бы, если даже по пол шапки дать им в руку как бы вот уж точно нас шапками закидают а мы нет мы исчезаем мы уменьшаемся в числе поэтому нам нужно хранить народ свой то есть есть такая практика народа сбережения то есть надо беречь народ беречь народ от наркомании от гибели за рулем в пьяном виде, беречь народ от алкоголизма, беречь народ от бессмысленных смертей, как это бывает между молодежью, значит, такой зацеперы всякие там рискуют своей жизнью, гибнут ни за что. Лучше бы на фронт пошел, на фронте бы как солдат погиб с оружием в руках. Так что, дай Бог, они там все уже скоро выздохнут, их все меньше и меньше будет, они выродятся, тогда и в будет легче жить. Но меньше с тем. Слава Украине!